Ко мне обратились с помощью Виктории Параманских, ко мне обратились иммигранты, украинские, русскоязычные иммигранты Германии. Вообще наше напряжение очень сильно помогает диаспоры с разных стран. Это Италия, это Канада, это Америка, это Германия, это Швейцария. В данном случае тоже этот посыл, этот душевный порыв был от украинцев, которые далеко от нас дистанционно, но которые рядом с нами своими сердцами и душами председатель общественной организации в Германии, это Владимир Искин, предложил вот этот проект. Это табличка первая сегодня, которая открывается в Кировограде, и первая, которая открывается в Украине. И я надеюсь, что это начало очень большого проекта. Она не похожа на традиционные мемориальные таблички, которые сделаны в мраморе, огромные, папы. на себе QR-код, который будет переходом на жизнеописание, которое расскажет историю о жизни и уходе, о войне и подвиге каждого погибшего героя в Украине. По этому коду можно будет перейти и прочитать большую о каждом человеке, потому что, общаясь с каждой семьей, я понимаю, что действительно то всяких с этих слов в нашу Небесную ушли одни из лучших мужей, одни из лучших мужчин в Украине. Они совершают ну, Небесное путешествие, а мы здесь обязаны донести до наших детей. Мы должны научиться пользоваться этим, мы должны научиться их, научить их читать это. Не проходить бездумно мимо каждой таблички, не понимая, кто здесь. Вы хотите интересоваться, что это был за человек.